Я сегодня услышала про самый ебанутый, как мне сказали, самый эффективный способ справиться с храпом. Слушайте внимательно. Если вы ночуете с человеком, который храпит и мешает вам спать, идите в аптеку и покупайте там самую большую детскую соску, которую найдете. Но только сосать ее будет не ребенок. Ее надо засунуть в рот тому человеку, который храпит. Потому что, как оказалось, у нас в некотором смысле вот этот младенческий сосательный рефлекс остается с нами на всю жизнь. И если человеку, после того, как он уснет, аккуратненько вставить соску, он ее до конца ночи, до самого утра изо рта не выпустит. А храпеть с соской во рту невозможно. Вот он и будет сосать и не храпеть. Прикиньте, это бред, но мне сказали, это реально работает.